Конечно, сейчас нам уже радость доставили вот эти звоночки, которые в нас, конечно, вызывают чувство вот этого умиления, потому как каждый ребенок, конечно, он еще, по слову Евангелия, пребывает в таковых из Царства Небес. Поэтому, конечно, вот мы с вами сегодня открыли вот эту фестиваль с названием «Радость», чтобы быть все-таки свидетелем о иной радости, да, не той, которой мир живет без Христа, а истинная радость рождается там, где есть Христос, где есть тот, который может дать нам вечную радость. И вот его рождение мы ждем. И, конечно, нам хотелось бы иногда ускорить время, да, вот. Скорее бы там праздник, Рождество Христово, святки. Но мы понимаем, что время сейчас и так ускоряется, и мы, конечно, живем с вами сейчас в такое очень ускоренное, суетливое время. Да? И человек на фоне суеты, вот этой гонки за ускользающей земной радостью пытается везде успеть. Вот. Больше заработать, чтобы купить, чтобы кто-то, что ему доставило радость. Но он часто не замечает вот этой радости, которая рядом с ним. И вот такой день, сегодня день все-таки праздника, воскресенья, да, мы открываем воскресный день, потому что воскресенье – это день всегда, когда мы вспоминаем Пасху. Независимо от того, в какое время пост или не пост, или каждый воскресный день своим уже названием, да, свидетельствует о ином бытии, да, о воскресении из мертвых. И для всех нас, конечно, в жизни мы печалимся, когда кто-то умирает. Да. Конечно, это всегда слезы, это всегда какое-то для человека потрясение, горе, особенно когда это бывает там внезапно, и мы иногда видим, там погибают как бы и дети, и безвинные люди, это случаются какие-то аварии. Казалось бы, вот горе, печаль. И где же там родится радости на фоне? Ну вот приходит священник, да, на отпевание наше. Он говорит о воскресенье, читает Евангелие, апостольское послание о воскресенье. И люди, они незаметно все-таки, вот, как бы смотришь, даже люди бывают далекие от церкви, они немножко утихают в своем горе, да? Потому что, наверное, вот само слово, то, которое заключено в Священном Писании, да, оно является вот этим импульсом,
с которого человеку сначала это может быть далеко-далеко, где-то в глубине сердца. Да? Бывает так вот, даже люди делятся потом, иногда бываешь на отпевании, какой-то человек, увлеченный какими-то земными регалиями, уходит, и многие люди говорят какие-то слова. Вот. И потом, после отпевания, люди делятся, что вот, знаете, вот до отпевания было какая-то безысходность, какая-то такая вот пустота, вот какая-то незащищенность. Вот. А потом, после этого, как-то все стало по-другому. Какая-то, пришла сила, которая все-таки мы не чувствуем себя беззащитными перед смертью, когда мы все-таки включаемся в то, что для нас дала Церковь, в самом богослужении даже. Представляете? Даже не таинство. Вот сегодня мы молебны служили, люди разные приходят сюда на выставку, на фестиваль, но благодать Божия, конечно, дается больше всего от службы. Вот. И вот печаль в том, что многие из христиан, которые крещены, и которые скажут, что мы верующие, мы, конечно, в Бога верим, праздники отмечаем. Но службы церковные нам непонятны. Мы туда, если зайдем, свечку поставить. А что там, это нам далеко. И этим человек себя лишает вообще большой-большой радости. Потому что когда то, что заложил Господь в своей церкви, то, что церковь через своих снотворцев и святых, которые составляли службы, привнесло в это богослужение, конечно, это колоссальный аккумулятор радости. И вот человек, который, конечно, одно, когда он по телевизору смотрит службу, да, или там просто вот где-то рядом с храмом стоит, даже экран какой-то, там трансляция, вроде бы все есть. Вот, но и все-таки, когда человек присутствует на живой службе, и он вникает в смысл нашего православного богослужения, а вот мы, Рождество Христово, конечно, служба, она сама уже служба радостная, да? То есть, и мы многие не знаем, что основная служба-то совершается перед Рождеством, да, уже сочельник, уже особые службы идут, предпранство, да, вот. И потом всеночное бдение праздника накануне, если не служится оно вместе с литургией ночной, то накануне это уже полнота того праздника. Хотя вроде еще 12 не пробило часы, но а мы уже в церкви накануне торжествуем. И когда мы научимся вот этой понимать вот эту заключенную в службе радость, конечно, нам будет намного радостнее жить и вне службы в нашем обыденном мире. У нас, как в Серафиме Саровском, вот, и в нем всегда жила радость воскресения Христова. Да? И эти снопения пасхальные он часто пел сам. И сам сказал, что вот
когда меня прославят, среди лета Пасху запою. Ну, так случилось. Я знаю, что когда прославление было Серафима Саровского, там пелись во многом пасхальные песнопения. Вот, потому что Пасха в человеке, как мы говорим, каждый воскресный день напоминание о Пасхе, она должна вызывать радость о будущем веке. Да? Вот символ веры, христиане мы с вами все, ну, кто-то наизусть знает, кто-то так читает молитву, да? Но на службах мы его обычно поем, да? И заканчиваются слова этого символа веры. Чаю воскресения мира и жизни будущего века. Вот это самые главные слова того оптимизма, который действительно может нас, христиан, независимо ни от чего, поворачивать от печали к радости. И, конечно, чтобы эту радость удержать, эту веру, которая иногда под волнами житейскими, она куда-то в сторону уходит, люди начинают задавать вопросы, а вот почему так случилось, почему человек умер, почему погиб, почему война началась, почему там церковь разделилась, там, и вот эти слова «почему» и «да почему». А потому что Христос сказал: в мире скорбь не будет. Но в другом месте Он сказал: не бойтесь, малое стадо. Благоволил Отец Небесный дать нам царство. Да? Вот эти слова жизни будущего века, это слова об этом царстве. Да? И только человек, который верит в это, он может в жизни научиться радоваться. И вот Рождество Христово — это еще, так сказать, начало радости. Рождается младенец. Где рождается? Ну, в пещере, куда загоняли овечек и осликов. Да. Где запах навоза, сена. Простые, можно сказать, родители, не облеченные в какие-то дорогие одежды. Вот. А уже радость возвестили кто? Ангелы, представители нашего мира, но его невидимой стороны. Да? Ангельский мир существует рядом с нами, но мы с ним только пересекаемся в каких-то точках. Вот. И, конечно, вот, Бог иногда дает этому миру сигналить. Многие песнопения церковные, да, они рождались вот по таким сигналам. Да? Помним, вот, как ангел однажды явился человеку, вот, и иноку одному, да, и когда тот совершал свое молитвенное правило, пел честнейший Херувим, он сказал: а у нас поют еще достойно есть, якобы истину блажите тебя, Богородицу, Христоблаженную. Да, вот добавил, да, ангел песнопение. Да. Ну а песнопение «Слава Вышней Богу, на земле мир», вы, конечно, все знаете, да? Это ж откуда родилось? Не на земле, правда? Ангелы его впервые запели. Да, вот. И поэтому, вот это, почему я все-таки говорю о службе церковной, как она в себя впитывает вот эти нотки этой небесной радости, как она перекликается
потому что вот сейчас будет у нас память святителя Спиридона Ильмикунского, такого великого чудотворца. Вот. Был случай, когда вот, он пришел служить всеночное бдение, а никого не было в храме. И он, когда дал возглас, ему ответили ангелы. И вот они пели с ним все службы. Представляете? Были случаи свидетельства, вот, в моей практике было священническое. Храмы когда закрывали в 30-е годы, да? И люди, понятно, что приходили к храму и молились у закрытых дверей храма, там и все. И были случаи такие, свидетельства людей, они не придумывали, что большие праздники, вот такие как Рождество, Пасха, престольные праздники, в пустых храмах свет появлялся, слышалось песнопение. Представляете? Вот. То есть тот небесный мир, он свою службу все равно делает. Даже если мы не родим и не служим. Вот. Поэтому нам печалей, конечно, много в жизни. Но то, что есть вот этот рядом с нами ангельский мир, который все-таки больше, да, чем мир духов нечистых. Да? Только третья часть нечистых духов вот, отпала от Бога. Да? Вот, а ангелы, значит, 2/3. Поэтому вот, я думаю, что нам кажется, что все плохо иногда, что вот эти нечистые духи нас угнетают, что какие-то скорбные события наводятся. Вот, и нас пытаются в это вовлечь. Но я думаю, что для человека, который понимает, что есть вечная жизнь, есть ангелы святые, у каждого из нас есть ангел-хранитель, ангел приключения. Да? И то, что мы с вами, конечно, их печалим иногда своими грехами, да? Но вот я привел уже на молитве вот этот случай с недавнего празднования у нас было вчера иконы Божьей Матери, нечаянная радость, да? Связано с радостью. Кажется, вот человек, простой человек, не монах, там, не священник, вот, грешный, как написано, да? Что он, чем он согрешал, ну, одни говорят блудными грехами, другие там воровал, там все. Но он молился, приходил перед Божьей Матерью, Богородица, Дева, радуйся. Вот. Кажется, ангельское приветствие всегда возглашал. Опять радуйся, Богородица. Да. Почему радоваться? Вот. Ты ж на грех идешь. Да? И вот когда-то Божья Матерь вот умолила своего сына, этот сын через эту икону ожила икона, можно сказать, да? Этот человек услышал голос, и Господь показал маленький младенец, еще на руках мы видим младенец все маленький у Божьей Матери, да? Богородичный такой. Он показал язвы. И этот человек удивился, как, говорит, ты же младенец, откуда у тебя язвы? Он говорит, а я уже родился, чтобы пострадать за таких грешников, как ты. И эти язвы вы мне наносите своими грехами. Вот это так подействовало на человека, что вот случилась нечаянная радость. Он разлюбил грех. Вот, и покаялся, да, и стал христианином не только по букве, да, но и по духу. Потому что мы с вами, многие христиане, по букве. Люди в большинстве своем говорят, мы крещенные, православные, в церковь ходим, свечки ставим, Рождество, Пасху отмечаем. Ну, надо немножко иногда, чтобы и нас коснулась нечаянная радость. Та радость, которую действительно нам дает благодать Божия. И вот эта благодать
рождаясь в небесном мире, через богослужение, через таинство. А мы же знаем, какие у нас таинства главные, да, для христианина. Покаяние, да, вот как этот человек каялся, да, коснулась его благодати. И мы имеем еще радость не просто Христа услышать, а мы принять Христа в себя, причастие. Что мы делаем? Христа принимаем. Представляете, какая для нас радость? Если бы мы это уяснили всем своим существом, тогда бы вот это само соединение с Богом нам бы давало такой импульс радости и благодати, который бы в любых условиях не дал бы нам заунывать. А унывать, конечно, многие сейчас унывают, время тяжелое, непростое. Но вот для этого наш фестиваль здесь, чтобы все-таки люди сюда пришли. Еще не праздник, вот, он еще фестиваль этот в светском здании, да, не в храме. В храм придет праздник в свое время, но вот это уже ожидание праздника и подготовка к нему нам не запрещает все-таки думать, как мы, опять же, вот, находясь сегодня в воскресный день, мы уже думаем о Пасхе, да? Так? И воскресенье Христово видевшее поем, вот, вчера вечером пели. Воскресное Евангелие читаем. Вот. Поэтому, если бы мы с вами вот понимали вот этот строй церкви, не только в ее обрядах, но и в службе, то, что несет нам вот это, опять же, рожденное Богом, сказал Христос: «Я создам церковь, и врата ада ее не одолеют». Ну что этим он сказал, да? Что все-таки будут одолевать. Да? Да? Он же не сказал, что вот я создам церковь, и она будет такой чистой, непорочной, как многие говорят. Люди приходят: вот ваша церковь, вот посмотрите, что там творится, там и все. Потому что, да, врата адовы, они хотят одолеть церковь. И Христос об этом. Но что Христос сказал? Не одолеют. Поэтому не надо нам бояться, что там теперешнее состояние, все теперешнее, конечно, печаль великая для церкви, это раскол теперешний, да? Но мы знаем, что все-таки Господь, опять же, Господь создал церковь, да? Не объединительный собор там, не патриарх Варфоломей, правда? Церковь создавать должен. Церковь уже создана Христом. Зачем нам еще какую-то церковь создавать? Да? Она уже создана. Вот эти даже слова «создана церковь», вообще это абсурд. Знаете? Да, церковь может как бы делиться, как родители там от детей, да? Ну, семья отделяется, умножается. Да? Но тут идет о создании чего-то нового, с какими-то принципами, о служении не Богу, не Христу, а кому? Политике, да? Державе. И нас, видишь, так, конечно, Господь предупредил, что будут одолевать эти адовые врата. Но не одолеют, значит, надо всегда держать в сердце радость. Даже вот, представляете, как людям тяжело сейчас на Украине. Вроде пост, да, вот пост, надо быть готовым ко всему. Праздник скоро, а люди не знают, что они в праздник, попадут они в храм или нет. Ну, я имею в виду настоящая церковь Христова. Потому что все остальное человеческое. Есть Христова одна церковь, которая вот, служит Богу. А все остальное служит князю мира сего. Да. И князь мира
пускает все источники свои, чтобы заставить людей поверить, что вот я победил, я князь, у меня есть своя церковь. Он это искусно пытается навязать. Но мы, если мы любим Бога, если мы любим Христа, то человека, знаете, который получил благодать Божию, настоящую радость, да, его уже никакими не загонишь ни в какую иную церковь, там, где ему будут обещать там все, что угодно. Но если он там этого не получает, значит. Но здесь есть, конечно, очень такая хитрость у дьявола. Знаете, что вот бывает под благодатью человек другое чувство прелести, да, ощущение. Такое получает ощущение, и иногда так бывает, что человек принимает состояние прелести, какого-то вот этого удовлетворения, свое тщеславие, там, своих каких-то амбиций, и он думает, что вот это благодать Божия. И это, да, вот приходит иногда в таких сообществах, где может, там и нет этой благодати, действительно ее нет, там она не может, потому что она отпала от древа церкви, это уже было во все времена, отпадали эти веточки от древа, от корня, от ствола. Вот. Ну и вот происходит подмена. Поэтому нам с вами надо помнить еще слова Христа. Да? Идите и молитесь, да? Чтобы не вошла напасть. То есть, чтобы вместо радости в ваше сердце не вошла другая сила под видом радости. Вот пример одного святого, такой есть Никита, затворник Печерский, святитель новгородский, потом стал. Он отличается от других святых, что он безбородый на всех иконах. Так, наверное, Бог смирил его. Вот он был молодым еще, совсем юным послушником, вот, а уже захотел в затвор идти. То есть в такой подвиг, в который шли только уже умудренные старцы. Уже действительно с бородой, там все-таки шли в затвор, в затворе. Там они сугубо молились и сражались с дьяволом, там какие искушения были. Ну вот он все-таки решил по молодости своей пойти в этот затвор, затвориться в пещере, там пещера в Киево-Печерске. Мы вспоминаем сегодня Киево-Печерских святых, у нас икона вот большая, там Успение Божьей Матери, и там много мощей частиц Киево-Печерских святых. Вот. И вот этот святой, уже подвязаясь вот в этом затворе, увидел свет, увидел Христа и Матерь Божию увидел. Сказал: о, вот как я намолился, вот мне сам Христос с Богородицей явился, вот какой я хороший, вот мне такая радость, благодать от этого. И этот Христос, в кавычках, к нему свет принес в пещеру, представляете даже? Потом сказал: вот поклонись мне. И что? Забыл он, что надо всегда осенить хотя бы себя крестом. Осенил бы крестом, и все бы исчезло. Да. А он же думает: вот какой я, молитвенник, подвижник, затворник. Христос мне явился. Вот и поклонюсь ему. И поклонился, и все. И больше уже не мог расклониться. Все, свет исчез, Христос исчез, а этим Христом оказался бес, да, с этим видением, да, который его прельстил. Вот представьте.
И в этом состоянии этот Никита находился очень долго. Киево-Печерские братья молились, делали поклоны, служили бдения ночные. Вот. И постепенно он стал приходить в себя из этого состояния, как он до земли упал, так вот он и лежал без движения, без... только чуть-чуть теплилась в нем жизнь. И вот эти искренние молитвы его братья, они все-таки вернули его к жизни. И вот он потом уже не имел ни бороды, ни усов. Но он понимал, кто такой дьявол, и он уже знал, вот, как опасно попасть в вот это состояние лечения, прелести. И все-таки, видите, стал святым. Был поставлен на кафедру новгородскую, да, и епископом новгородским он уже засвидетельствовал свое действительно мудрое слово, пасторское слово, и победил этого дьявола, который его когда-то прельстил. Поэтому вот так бывает в нашей жизни. Поэтому вот будем учиться с вами жить внимательно, не думать, что у нас там дома иконочки есть, там просфорочки есть, мы все такие свечечки там ставим в церковь, все мы ходим, деток, все у нас, как Бог нас любит, так все, вот батюшка, там, матушка, все такие мы хорошие, все, вот. Но мы забываем, чтобы нам не попасть в эту напасть. Бдите и молитесь. Да? Вот поэтому хотелось бы самое главное, что родится в нас радость только тогда, когда мы будем постоянно в бдении. Вот.